Вкусного всем. Довольно простое, но одно из вкуснейших блюд в мире фаршированные яйца имеет историю в несколько тысячелетий. Две тысячи лет назад римский повар Марк Гавий Апиций изложил первый рецепт фаршированных яиц в своем сборнике рецептов. Конечно, рецепт не учитывал майонез, который тогда не был известен, но сам принцип, благодаря этой кулинарной книге, распространился по всей Европе уже, правда, во времена Средневековья. Теперь в каждой стране есть свои любимые технологии и рецепты этой вкуснотищи. В общем, это стоит готовить и непременно под праздники. Отличная закуска, аппетитно выглядит, быстро делается и часто не требует никаких особых ингредиентов. Начнем с традиционного британского рецепта, для которого потребуется майонез, горчица, уксус, винный или яблочный, немного лука, соль, перец, укроп и паприка для украшения. Естественно, начнем с варки яиц, для чего в кипящей воде проварим их 10 минут. Отварим сразу все яйца для всех трех рецептов. Яйца нужны в крутую, тут важно после варки их сразу отправить в холодную воду. Это, во-первых, облегчит чистку, во-вторых, работать мы будем с охлажденными яйцами. А пока варятся яйца, нарежем лук. Очень мелко, насколько возможно. В оправдание для четырех яиц нам необходимо около чайной ложки и укроп. Его тоже мелко и тоже будет необходимо немного. Отварив, охладив и очистив яйца, переходим к быстрому и главному этапу. Подготовка начинки и наполнение. Для этого разрежем каждое яйцо на две половинки. Вынем желток. У яиц вкрутую он сам выпадает. И добавим все ингредиенты, кроме паприки. Майонез. Кстати, у нас на канале есть рецепт домашнего майонеза. Он гораздо вкуснее и полезнее промышленного. Горчицу, винный уксус, около чайной ложки нарезанного лука, щепотку соли, щепотку черного молотого перца и щедрую щепотку нарезанного укропа. Будем разминать все это вилкой в однородную массу. Если у вас планируется большое количество яиц, удобнее это сделать в измельчителе-блендере. Кстати, именно благодаря таким добавкам, как уксус и горчица, этот рецепт в Англии получил название «дьявольские яйца», то есть яйца с острым вкусом. Но затем, не без влияния церковников, которым пришелся по вкусу этот способ, он получил название «ангельские», то есть «нежные». Так что под разными противоположными названиями в англоязычных странах имеется в виду чаще всего один рецепт. Я допустил ошибку, разминаю яйца вместе с соусом. А быстрее было бы сначала размять только их, а затем добавлять уже все остальное. Но все равно это недолго. Размяли без комочков в однородную массу. И будем наполнять половинки. В каждую небольшой горкой положим получившуюся пасту. И в завершении посыпаем паприкой. Больше для красоты, чем для вкуса. Вот такое у нас получится классическое британское фаршированное яйцо. По вкусу дьявольское, по консистенции ангельское, в общем инь и янь. Все в одном, дети в восторге. Второй рецепт – шведские фаршированные яйца. И конечно это будет связано с морем. Креветки и икра, майонез и сметана, лимонный сок и немного соли. Нарежем креветки, чем мельче, тем лучше. Но вот выбивать измельчителем в пасту не советую, потом вкус потеряется. Должны быть хоть небольшие, но кусочки. Креветки, кстати, слегка отваренные, не сырые, но и не сваренные до твердости, что называется приваренные. Выдавим сок из половинки лимона. Нам хватит и для этого рецепта, и для следующего. Кстати, свежевыжатый лимонный сок будет лучше магазинского, не только по органичности, он гораздо приятнее по аромату и нежнее по вкусу. Да и тепловой обработки проходить не будет. Ничего из своих свойств не потеряем. Отваренные очищенные яйца нарежем, как и в прошлый раз на две половинки. Вынем желток. Не совершая прошлой ошибки, разомнем только его отдельно. Так он однородней будет, быстро и достаточно только вил. Добавляем креветки, сметану, лимонный сок, майонез, соус будет нежнее, чем английский собрат, ну и более жидкий. Вымешали, посолили, еще раз перемешали. Переходим к наполнению половинок яиц с начинкой. Она будет не очень вязкой, с горкой у нас тут не получится. Горку мы делаем из икры и по одной креветке для украшения. Это будет изысканное блюдо, не бюджетное, конечно, но настолько изысканное, что его просто обязательно необходимо попробовать. Кстати, даже если нет икры, не беда. Это очень вкусно и без нее. А с икрой просто бомба. И третий рецепт – яйца казина. Точнее, казина тояж. Венгерская вариация яиц под соусом. Потребуется майонез, горчица, соль, сливочное масло, сметана, лимонный сок, черный молотый перец и мускатный орех. Немного паприки и даже сахарная пудра. Этот рецепт несколько отличается от предыдущих тем, что в нем есть начинка и есть вязкий соус. И они отличаются по вкусу, на небольшом контрасте приготовим соус, майонез, горчицу, сметану, лимонный сок, щепотку соли, по пол щепотки мускатного ореха и черного молотого перца, а также сахарную пудру Смешаем. Вымешали и отставим в сторонку. Приготовим начинку. Как обычно нарежем на половинки яйца. Вынем желтки. Разомнем их вилкой. Тщательно, без комочков. Добавим майонез, горчицу, их меньше, чем в предыдущих рецептах, паста будет густой. Подсолим щепоткой соли, также по пол щепотки мускатного ореха и пол щепотки черного молотого перца и сливочное масло. Разомнем до однородности в пасту. Кстати, казино – это о том же казино, известном у нас. Видимо, эти закуски в Венгрии были популярны там. Все несложно, справится ребенок. Поначалу смешивается с трудом, затем быстро и просто вымешали. И наполняем половинки яиц. Наполняем с небольшой горкой. Выложили на тарелку и полили соусом. Сверху слегка паприкой присыпали. Необычный по сравнению с предыдущими вкус, он и нежный, как в шведском, и немного пряный, как в английском. Но при этом и свои нотки. Контраст нежной пряной пасты и чуть сладковатого соуса. И этим всегда можно украсить любой праздник, хоть новогодний, хоть летний. Хранить готовые яйца можно до суток, но лучше не более трех часов. Они заветриваются благо готовить их очень быстро, десяток минут на варку, еще до десятка минут до подачи. И это будет очень вкусно, приятно, нежно. Праздник из того, что у вас чаще всего есть под рукой. Кстати, в германоязычных странах фаршированные яйца имеют название русских яиц. Их подавали с так называемым русским салатом, отварными овощами. Приятного аппетита! А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!